В Пензенской государственной технологической академии во второй раз прошел региональный этап открытого международного конкурса компьютерных работ среди детей, юношества и студенческой молодежи «Цифровой ветер-2012». Мне от всего сердца хочется поздравить призеров и победителей этого конкурса, и я очень надеюсь, что не только они, но и многие другие ученики и студенты примут участие в этом конкурсе на следующий год. Конкурс работ «Цифровой ветер» имеет, с моей точки зрения, достаточно большое значение, поскольку он приучает молодежь нестандартно мыслить, и они стремятся осваивать современные информационные технологии. А это очень хорошо, это дает дополнительные им преимущества и развивает информационные технологии в нашем регионе в целом. Приглашаю всех принять участие в наших конкурсах. Участвуйте и побеждайте. Подробную информацию вы можете узнать по телефону 49 65 22 или на нашем сайте it-academy.pgta.ru.